Сегодня прекрасный день на улице. Даже немножко вышло солнышко. А Мусика сидит на своем любимом месте. Мусь, гулять пойдем сегодня? Как ты думаешь? Ну не грусти ты так, Мусь. Сегодня чудесный день. На улице даже солнышко вышло. А Муся все равно грустит. Она очень любит гулять. Летом-то она уходит на целый день. А то и сутки может уйти. Там где-то и спит у нас на дереве, в домике своем. А сейчас выбегает на улицу. И обратно. Ни в туалет толком сходить, ни по деревьям побегать, ни за мышками погоняться. Сплошная холодина, холодрыга, да, Мусик? Я так понимаю, ты из-за этого грустная. Мусик. Мусион. Все будет хорошо. Ты знаешь, всегда за черной полосой обязательно бывает белая. Это закон. Да, бывает широкая черная полоса. 3 месяца. А потом будет 9 месяцев белой полосы, Мусь. А я готовлю твое любимое блюдо. Надеюсь, она тебя порадует. Ну, посмотри, как на улице хорошо, Мусь. Ой, как хорошо. Солнышко, снег. Многие спрашивают, почему мы так немножко как-то после Суздаля пропали. Ну, слегка мы приболели. Не рассчитали мы холод. И наши мероприятия очень часто проходили в холод, в ветер. И мы с Аллой немножко простыли. Ну, ничего страшного, выздоровеем. Все будет хорошо. Чего я вам желаю, дорогие друзья. Не болейте. А если болеете, вдруг, не отчаивайтесь. Лечитесь, любите друг друга. И все будет хорошо. Мы скоро к вам вернемся. Муся, как тебе улица? Как тебе Дедушка Мороз? Как тебе Снегурочка? Мусь. Да открывай, скажи, что ты там? Открывай быстрее, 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 быстрее. Ух ты, Муся. В такую погоду синичкам найти корм и вообще всем птичкам очень сложно. Все под толстым слоем снега, и букашки, и таракашки. Утром мы сегодня проснулись от стука. Тук-тук, тук-тук. Алин друг прилетел. Стучит, стучит. Дайте мне мясо, дайте мне сало. Букашков мне принесите. Уселся, разогнал всех синичек. Уселся на кормушку. Парень, у тебя клюв, ты видел какой? Видел? У тебя клюв. Не клюв, а, не знаю, рапира какая-то. Ты не достанешь семечку, не сможешь. Алла, придется идти в лес копать букашков для нашего друга. Ой, какой красивый. Это мой друг. Я и говорю. А какие снегири сегодня сидели. Ой, Как игрушки. как игрушки. А сойка какая сейчас прилетала. Мы сейчас все снимем. Сегодня у нас просто птичий день. Не, ну, дятел совсем офигел. Сейчас разломает, кормушку разломает. А наверху за ними наблюдает Муся. Ты посмотри, Да. у нее вот окно-то. Это не окно, это у тебя окно. У нее это телевизор называется. Хороший, в мире птиц называется. Нервничает. Надо ему где-то сало повесить. Ты понимаешь, сало, да, надо поесть. Ой, вон еще прилетела синичка. Качается на моих качелях. Сейчас еще залезет в Мусин домик. Проверит. Да пусть. Мусь пока там нету, можешь залазить в Мусин домик. Там погрейся, там тепло, там занавесочки, труба есть. А вообще на дереве много всяких букашек. Поищи, пожалуйста. А семечки это для синичек.
Имей совесть. Где мы такой с тобой видели такую же обстановку зимнюю? Первый раз, наверное, в Карелии. Точно. На водопаде Кивач. Кивач. Да. И мы посмотрели, у нас еще не было-то домика. Мы посмотрели и сказали, мы тоже такой хотим. И так было здорово, так было мило. И вот получилось. А потом видели в Германии, в Австрии. Вот такую кормушку в Германии или в Австрии мы увидели, не помню. И мы ее оттуда привезли. Нет, вот эту с сеточкой. А, сеточка это да. Да, сеточку именно там я увидел и начал искать уже здесь. И нашел здесь. В этой кормушке у нас высушенные крошки белого хлеба, немножко пшена и семечек. А птички там сами разбираются, что им нужно. Ну, никак нельзя, ни в коем случае, черный хлеб. Гречку нельзя, рис нельзя, птичкам это вредно. Вот, ой, схватила Синичка кусочек черного хлеба, а я руками его мы это сильно-сильно высушили, прям практически в такой черный хлеб, белый хлеб, как Белый. пшено, да, превратился. Руками размял все это дело. Ну, они радуются, смотри. Конечно, нельзя их полностью перекармливать, потому что они могут облениться, но с другой стороны, без подкормки они зиму, конечно, могут не пережить. Иди, пойди положи им, сейчас сойка прилетит. А и вчера было много сухого Ой, белого они хлеба. такие толстенькие, такие пушистые. Алла сказала, меня не снимай, потому что, говорит, я еще болею немножко. Вот, будем уважать. Кашку сегодня Алла гречневую сварила. Да не я сварила, а ты, я лежала. Я сварил кашу? Конечно. И у тебя всегда лучше получается, чем у меня. Вот так вот. Вот. Да все ведущие повара мира, кто? Мужчины, конечно. Мужчины, все правильно. Ой. Гречневая каша с утра очень полезна. Да и в обед, и вечером. А со сливочным маслицем. Ох, какая вкусняшка. А на улице, ребята, вот такая благодать. Вроде и не Новый год еще, а удовольствия не меньше. Пойдем сейчас снег немного почистим. Ты же болеешь. Ну, я уже так бодра уже. Ребята, Насморк слышали? прошел. Вы все спрашиваете, как Алла. Сегодня она уже бодра. У нее температура упала. Я уже Осталось хорошо себя чувствую. немножко кашля. Ну и, в общем, уже сегодня она приступила к завтраку. А когда человек просит покушать, это уже здорово. Мученько, ты грустишь, потому что услышала, как мы разговариваем о какой-нибудь новой поездке? Ну, это, во-первых, не скоро будет. Во-вторых, это совсем не 100%. А в-третьих, мы тебя никогда здесь одну не оставим. Обещаем. Все равно грустно. Ну, ты хочешь, чтобы мы все время здесь были? Тогда мы будем грустить. И мы будем вот с такими же глазками смотреть на окружающую природу. Тебе это хочется, Мусь? Нет? Ну, ты нас отпускай иногда. А у тебя будет всегда хороший человек рядом. А посмотри, Мусь, как хорошо на улице. Ой, какая красота. Хочешь, пойдешь погуляешь? Сегодня ночью было минус 18, а сейчас просто теплынь. Где-то плюс 11. Смотри, Мусь. Пойдешь? Мусь, иди гуляй. Иди погуляй. Я тебя подожду здесь. Давай, погуляй. Молодец. Посиди, подумай. А как захочешь домой, я тебя сразу запущу. Договорились? Ой. Договорились? Алла,
А наши добрые друзья пишут, тебя на улицу нельзя. Я что-то залежалась. Я так не могу. То есть это для тебя фитнес, да? А? Фитнес? Ну, хоть подышать немножко, кислородом же надо. Опять снежок выпал. Он такой сейчас хороший, легенький, пушистый. Пока не замерз, надо его смести, да, а то потом он становится уже тяжелым. Кстати, на следующей неделе, Ал, на следующей неделе передали, что опять будет снегопад до, там, не знаю, 20-30 сантиметров, что ли. Засыпет нас. Красота! Ну, это красота. В этом году зима просто шикарная зима. Шикарно. Сейчас тобой украсим, я кое-что купила. Рано Для еще. наших елочек. Рано. Нет, сейчас. Сейчас, конечно, сделаем. Помните, мы тую заматывали, и как раз это было прямо перед снегопадом мощнейшим. Если бы так вот не сделали, ее бы поломало, у нее ветки были бы уже... Сломалась бы она, да? Да, жалко. Может быть, что-то, какие-то ветки выдержали, но некоторые могли бы и поломаться. Работать надо бегом, потому что... Холодно очень. Алла ругается. Конечно. Во, а то, говорит, замерз. Когда все в темпе, уже и замерзать-то некогда. А вот у меня руки уже замерзли, да. Вова, у меня руки замерзли. Больше не снимаю. Ой, птички еще поют. Красота. А вдруг гости приедут? А машину поставить некуда. Да, надо почистить. Да. А то у нас только трактор Беларусь тут может встать. Хотя друзей из Беларуси мы тоже ждем. Пусть приезжают. Драники будем делать. Ты любишь драники? Ой, обожаю. Ты там, наверное, 80 съел. Тебе еще надо 20 до 100 съесть. Сметанкой. Со сметанкой. Алицкое пиво, нефильтрованное, пшеничное. Ой. Ой. Ну все, надо в Беларусь собираться. Чувствую, ты страдаешь. Ты выше кидай-то, потому что еще столько будет снега. А тут Муся переходит через забор в этом месте. Поэтому я для нее площадку делаю. Да, надо почистить ей тут дорожку. А она через забор же бегает. Понятно. Володь, украшаешь? Купила какие-то гирлянды, непонятно какие, да? Ну вот, да. Ты заставляешь меня маяться фигней. А они на морозе сразу же... Украшать надо в 11 часов вечера 31 числа. Когда Дедушка Мороз к тебе Ну, я уже сейчас хочу, чтобы было красиво. Ну, может, вечером будет красиво. Они, видишь, такие маленькие, тоненькие. Но на морозе сразу Они становятся не гибкими. Они никакие. Никакие. Ну, ладно, посмотрим. Ну, они, в принципе, недорогие. Одну повесили, что-то мало показалось нам. Повесили вторую. Таких надо штук 50, чтобы хоть что-то видно было. Давай тогда Мусин домик украсим. Не, Мусин домик не надо. Муся испугается. Дедушка Мороз! Елку нарядили! Подарочки давайте! Давай. Дедушка Мороз! Ну, а это подарок нашим птичкам. Птички, прилетайте. Уже стрекочет. Ой. Сейчас они уже, наверное, спать пошли. Кто? Улетели птички. Ну, а завтра утром прилетят. Ой, вот им радость-то будет. Это домик для соек. Ну, им надо хлеб сюда положить. Хлеб. И в сало подавай.
Уже в этом году, вот этой зимой, вот таких 2 банки ушло. Это 3-я банка. Да, надо, как они у нас едят-то. Килограмма по 2,5, наверное, здесь семечек. Мусянчик, ты вышла посмотреть на птичек? Скажи, что тут непорядок какой-то. Лопату надо проверить, да, все понюхать. Кто к ней тут в гости приходил? Нет, Мусь, никого не было. Никого. Надо здесь еще украсить сосну нашу. В нашей деревне неожиданно. Ну, в России вообще всегда все бывает неожиданно. Мы к этому привыкли. Вырубили свет. Сидим сейчас без электричества. Темень. Ждем ремонтную бригаду из Москвы. А ведь это совсем не повод огорчаться. Это повод вспомнить о доброй романтике, о которой мы, кстати, с Аллой никогда не забываем. Поэтому разожгли камин. Алла достала из запасников, протерла от пыли бутылочку вина. Так что, дорогие друзья, хорошего вам вечера, нескучной ночи. И никогда не огорчайтесь по пустякам. Всегда есть выход. Ищите этот выход в сторону романтики, любви и позитива. Лишь однажды, ранней весной, забеременела и рассталась с ним навсегда. Малыша она вырастет сама. Тут лук, верховик и баргузин, и богатырша, сорма. Не знаешь разве? Так у нас ветра называют. Они не добрые и не злые. Они сильные. Но она-то разбираться не стала. Смотрим фильм про Байкал. Кому любопытно, напишу точное название. Вековые деревья узлы завязали. Это называется, елку нарядили. Огонечки горят. А может быть, Дед Морозу и понравится. Скромно и со вкусом. Хорошего вам вечера, нескучной ночи. Берегите друг друга.